тогда. Она еще отзыв не напишет, да? Ты чё, охерела, что ли, ты? Ты чё? В смысле, ты Нельзя, блядь, вообще надо запрещать людям делать отзывы, блядь, когда им никто ничего не делал. Она просто пришла, Ты слышишь, ты? Я не понимаю, что я где, блядь, открыл? Что за... Я где открыл вообще конторцию? Что за пиздец? Мне это не нравится абсолютно. Как удалить отзыв? Надо написать на этот сайт и отзыв удалить.